Приветствую всех! Мы сегодня тестируем магазины и таблетки для посудомоечной машины и наш посудомоечный гель от фирмы Ирзак. Берем всего пол колпачка, также наливаем и берем воду немножко подогретую. Прошло 10 минут. Давайте посмотрим, что получилось. Конечно, я этим пользоваться не буду, а возьму наш любимый, очень хороший био посудомой на основе мыльного ореха, который мы очень любим за его лечебные свойства и так далее. И он прекрасно работает. И пусть работает дальше.